Хоум-студия представляет Алексей Йот-Йот, что не пьет его Волга. Игорь Рудковский в фильме Занимиров во всем радиомире. В ролях Александр Филиппов, Виталий Удот, Вячеслав Марцинюк. Георгий Члианц, Андрей Муховыков, Валерий Мартынюк, Владимир Натовский, Валентин Прощук и другие. А, ну то, то поворачивай сюда, такси подают под ноги, а ты, видишь? О, о, ну понятно. Время проходит, многое меняется. Ну, пачок все тот же остается. Опознавательные знаки. радио 5 Николай краткий краткий. Принимаете, нет. Дробь Дроб машина. Вар 5 Николай йот йот и дроб машина, да. Кто принимает ответ, не миров, не миров, не миров, ждем, ждем ответа на приеме. Привет, а чого ж не знімає? Снимай кино. Добрий день. Мілки, да? А я вам тебе змінил. Оце я письмо вам прислал с споляти. Там нас не дуже любите. Вот люди звони, кажется, так, там мне пришли к высадке письмо. Приїдьте за бри, ну за щось намеруйте. Ничего туди гроші вкладывать, і ки злоты, чи шость. Музыканти сегодня высокий. Я не подвел. Тоже на гітарі брендика. А тут наверное. Никто лайвария А Они говорит, что там палатки выдумают. Там русат. А где он? Он надо исчез.

Мы как ну... нас там, за... там за... такая. Как... Добрый день, добрый день, доброго давай... здоровья. Добро, деда. Доброго. Деда добрый день, Деренникович, здорово, здорово, здорово. Да, да, да.

І я впевнений, що ваш, сьогодні, ваша сьогоднішня зустріч пройде дуже успішно, результативно, і ви сьогодні е, приймете якісь такі рішення, які вашу організацію тільки підсилять, розширять і учасники у вас збільшаться. Тому що сьогодні ви тут будете і коли у вас ще буде, наших 500 відпочиваючих, я думаю, по десяток перетепер. Статей, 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 статей. Да. Я думаю, что нет тут стали человека, которому, которому надо представлять Георгия Слия. Вот теперь да. Спасибо. Дорогие друзья, ну, во-первых, я признателен комитету вашей конференции, которые меня пригласили сюда приехать, ну, параллельно провести семинар с кто хочет, потом Виталий Маладьявиц, сегодня, завтра видим. Больше того скажу, я пожертвовал традиционной поездка сегодня проходит на берегу Черного моря, Виссарабской конференции. Ну, я сказал, что не сюда, раз просто интереснее приехать. Только я вам признателен. Вот заодно с полком знаешь, я выехал, от имени полкома Лидии вам привет, от имени нашего Львовского клуба «Красный был один из в Европе, в прошлом году отметил 85 лет. Ну и, естественно, от себя лично. По поводу проделанной за полгода работы. Ну, так как я сам по натуре все ленил, и докладываю, вообще-то сам не люблю, то э, мы делаем следующее. Я э, совершенно в нескольких словах вам скажу то, что собрался сказать о наших мероприятиях, прошедших за полгода. А о, так сказать, подробности... Да, выключите его. Нет, там может быть кто-то едет. Ну он едет, но пусть он едет. Мы не горячие, мы тут причем. Вот, значит, подробности вам расскажут непосредственные участники. Я думаю, так будет интересно анализ, подробные прям твои. Значит, полгода, полгода мы с прожили, я считаю, не зря и достаточно интересно. Практически все мероприятия, которые мы планировали в этом году, мы выполнили. Значит, команда в этом году у нас практически сложилась. В чего Телеграфом у нас народу было даже больше, чем, как говорится, необходимо. Было из кого выбирать судейской коллегии. телефоном, в общем-то, тоже. Телетайпом нам до полной команды не хватило два человека. Я хотел бы обратить ваше внимание на этот очень интересный вид связи. И мне кажется, что вот у нас он как-то незаслуженно, незаслуженно мы не уделяем внимания. Делали два диплома. Получилось, что часть, часть мероприятий инициировала наше Винницкое областное отделение и Украины, а вторую часть мероприятий пенсионеры инициировали клубы. Вот Валерий, здесь присутствует, он вам расскажет это все более подробно. Ну, о планах на будущее, наверное, я пока говорить не буду. И Щоб не затягувати цей процес, мабуть, давайте одразу перейдемо в конкретні. Як вам відомо, в квітні та травми цього року ну, пройшли юлейні заходи, присвячені сторіччя дня зародження водіоматорства в Україні, коли з міста Зверенка розпочало працювати дві водіоматерські станції, це було в 2016 році, весною. Чітко там дати немає, але десь так Вітня, по траве, на певній станції почали працювати між собою. Спочатку була побудована одна станція, Це по місці проживання Сергія Степановича Житковського, який працював глядачем телеграфу на станції Змеренця. Потім він приймав ці передачі сусідньої міської станції, побудував ще одну свого колеги телеграфіста в обморок. Все це зафіксовано, історично підтверджено, так що, я так думаю, ми повинно запекати якихось... Питанняського приводу тим більше у нас сидить автор книги, який написав перший наш момент. Книжку написав, до вічні анти. Там все більш-менш викладено Детально. Тому Я тут був зупинятися на цьому. я Оставити ще до проведення цих заходів був утворено оргкомітет, в, в роботі якого прийняли участь цілий ряд активних радіоматорів України, як з Вінницької, так і з інших областей. Поехали из Житомира. Я дам слово председателю Житомирского отделения. Всем доброго, доброго дня. Рады вас бачить тут всех. Да? Вот. Дуже приятно видеть вот, и в тому плані, що вот, проходить таке дійство, я вам скажу, дійсно тут, э, ну, я так думаю, що є чому і повчитись, і є що взяти. Значит, ситуация простая. В, феврале месяце, э, в ноябре месяце были сданы все положения чемпионата, но перед турбацией министерства Дани захотелось новые правила. Значит, новые правила Вчера в девятый раз были сданы на утверждение. В девятый раз. Причем, если правило, это 80 листов. Я в семинаре буду подробно, просто отвечу же доверяю, но странно, что и не сказал. Она немножко в курсе, со мной сказать, каждый день беседует. Ну, видать, не дошла информация. Значит, правило 80 страниц. Наших КВ 21 страница. Ни одного замечания нет. Но там по листам, понимаете, деньги, потому что Чемпион мира приезжает в ветеран 60 лет, государство должно 200 долларов. Они говорят, убирайте ветерана. Вот отбивали, вроде уговорили. То есть вся задержка. И они утверждают документ в пакете. Сегодня они рабочие. Если они сегодня утвердят правила зала министра, то утвердятся их положения по всех чемпионатах аис 7 по всем семи видам спорта, ну и заодно календарный план. То есть я думаю, что это, ну вот, Вряд ли уже вчера этот новый куратор, мы добились, чтобы нам поменяли куратора, была скандалистская женщина, которая просто любое слово знала, в штыки, швыряла нам, извиняюсь, в морду эти правила. Ну они чиновники, понимаете? Мы же приходим без денег, а футболисты приходят с пакетом денег, а мы-то что приходим? С коробкой конфет. Поэтому я думаю, все станет на местах. Надо просто спокойно на это все смотреть. Все будет на местах. В прошлом году почему не присваивали мастеров спорта? Никому. Больше лисяники пострадали. Потому что у них по такой. Утверждают по правила положение о соревновании. И сдают приказ. В предыдущем, когда мы были в горском спорте, куратор наш не издал приказ. Передал это. Это не издало приказ. Наши вины-то нет. Мы приходим с документом, она говорит, приказы нет, свободные. Но сейчас будет издан приказ, я думаю, что в этом году будет все станет на места. Надо просто добраться терпения и меньше искажать информацию. На семинаре я более подробно об этом все расскажу.